Пух! Что-то раз загорелось там, ладно. Потом, значит, еще раз, Денчик, огонь, пух! Пух! Вылетает наружу по крышке. Я говорю, что-то многовато. Сейчас мне говорят, дайте отвертки. Он чуть ли не пальцем мне засовывает обратно колесо туда. Говорит, Денчик, огонь! Опять пух! Загорелось там. Что такое? Чуть-чуть побольше, флора пошла. Опять раз наружу. Я так, да, что-то думаю. Ну ладно, давайте стандарт объезжаем этих подготовленных по лесу. Поехали. Мы, короче, выезжаем наверх туда. Знаешь, ну так, встали. Так, ну все, здесь вот давайте вы так. Такой из леса такой. Пу! Судя по тому, что вы не глухой, у них не надулось колесо. Мы так проезжаем еще 100 метров, там лужу объезжаем. Опять из леса такой. Пу! Когда же надоело, запаской снимать. Мы потом уже 6 раз взрывали. Без взрыва.